таком формате. Я очень рада вас всех видеть здесь, и тех, кто много раз уже был в музее, и тех, кто, может быть, даже впервые пришел благодаря нашим гостям, может быть, и раньше в музее не был. Мы очень рады вас видеть, и я хочу вот теперь, так сказать, вот это открытие, да, открытие, сказать, да, нет, открытие, да, открытие выставки, о которой мы давно мечтали, которая наконец-то состоялась. Мы очень рады, что, что у нас в гостях э, э, была Хатна и Борис Асафович. Мы, мы очень давно их зазывали, но вот, наконец, нам это вот удалось, и они, и они здесь, и мы открываем прекрасную выставку. Я просто, и кроме того, что написано в вступительном слове, которое многие из вас, наверное, читали, просто двух словах еще раз скажу, что, конечно, когда я узнала, я читала раз, текст Парахатны о том, о удивительной встрече с Владимиром Набоковым много лет назад, в 77 году, и действительно, они единственные, единственные сейчас среди наций, и, до этого единственные были, я думаю, жители Советского Союза да, и России, впоследствии, которые встречались с нашим писателем, больше никто не встречался, действительно, вообще мало с кем, вообще мало с кем встречался, вообще мало. То есть это как бы настолько удивительная встреча, то, что она состоялась, и то, что э -э -э, нам Бог принял, потому что он тогда очень мало с кем уже общался, очевидно, у него были для этого причины. А, мы очень хотели встретиться именно с ними, и мы очень, очень, нам очень приятно, что все сегодня мы здесь, все вместе, на Волковском доме. И хочу просто напомнить, что, конечно, связь здесь удивительная, когда я узнала, что день рождения было 10 апреля, это меня просто, я этого не знала точную дату, меня это, конечно, потрясло, потому что 10 апреля родился, а? Есть. В интернете есть. Есть, я оттуда, оттуда же не узнала, откуда я узнала. Я не знаю, я не звонила по не спрашивала, я, когда вы разделили. я тоже узнала из интернета. Просто не все делали, не все, я почему то говорю. не все на самом деле знают, что Набоков родился 10 апреля по старому стилю, потому что он ведь свой день рождения немножко сдвинул, да, он праздновал 23-го, хотя положено было 22-го. Но он не хотел быть в один день с Владимиром Ильичом, конечно, которого мы все хорошо знаем, поэтому он э, сдвинул свой день рождения и очень это запутал, очень, он написал очень такой, да, запутанное, есть такой абзац у других Берегал многие его помнят, где он объясняет, почему нужно праздновать 23-го. На самом деле это мне неправильно как бы вообще-то праздник 22, но он его сдвинул. И мы не возражаем, мы всегда празднуем тогда, когда он сам этого хотел, 23 апреля, и так и считаем. Но э, в, в этом доме, на втором этаже, вот в помещении над библиотекой, вот на следующем помещении, вот прямо над ним, вот в этой комнате, он вот родился 10 апреля 1799 года. И как последствия он сам писал, он вообще-то хотел быть художником. Он, он вообще-то хотел быть художником на боках. И думал, что будет художником отдал поэтому писателем, которого, о котором, конечно, все всегда говорили, что его отличает прежде всего удивительное богатство зрения, да, зрение, зрительные, зримые детали в тексте. И очевидно, это, конечно, связано с тем, что он был очень действительно наделен художественным даром, который просто вот реализовался по-другому, реализовался не в изобразительном искусстве, а в искусстве слова. И поэтому, мне кажется, особенно это как-то удивительно, что вот тогда и, и, тогда он согласился на эту встречу и сегодня у нас э, открывается выставка, которая, на которой о, поэт и художник, и это как-то очень действительно, вот в этом есть некий такой узор, судьбы, который, конечно, мы все замечаем, все, кто связан на Набоком, всегда эти узоры, как вот как-то уже сразу замечают, и может быть, может быть, даже иногда, иногда, и даже немножко в этом есть какая-то, вот мы ищем их, может быть, там, где даже их и не всегда они есть, но это уже свойство тех, кто э, на боковом воспитан, как мы все, которые в этом доме проводят столько времени занимаюсь на боку. Вот, теперь, ну все, больше я долго я, я, я говорить не буду, поэтому сейчас я хотела предо, предоставить слово, да, уже поговорим о выставке, да? Да, да, поговорим уже о выставке. Я бы хотела предоставить слово сначала э, Семену Ильичу, да, я, Семену Михайловскому, э, ректору Академии художеств. Просим его сказать несколько слов э, о выставке, может быть, вообще о да, нашим Спасибо большое. Может быть, микрофон? Я буду... Да, может, так я буду говорить. Микрофон нам лучше. Я очень волнительный момент, потому что... <смех> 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 а можно и так и так. Он меня <свес> приглашает, как сказать, он не знает, что он говорит, а я знаю. Значит, Борис Азнавич, мы 1994 года, о чем ректор, конечно, не знает, устраивая выставку в Российской Академии Художеств 16 залах, залов, объявил, что рецептуализм пришел на смену постмодернизму. И простая идея, что не художественные произведения, а художественный процесс в целом является теперь целью и смыслом работы художника. То есть вот даже если мы здесь посмотрим, то мы можем представить, что это звонил и...